Вначале с баков. Все, хорош. Еще давай. Ну пусть она течет. Видно, что он, наверное, сделан из автульный, из завода вот этого нет. И также видно, что он, наверное, до этого у них не держался, оторвался. Вот эту пластину они здесь приваривали, а потом решили сделать. Но здесь все стоит мертво. Мы попробовали пальцы выбить, он не идет. Но я думаю, лазить туда не надо. Здесь вот эта пластмассовая пластинка в хорошем состоянии. Вон мы ее только что пробили чисто смазкой, поэтому она так тяжело. Но если бы она была сломана, здесь все бы было развалено. Ну и так же видно, наверное, был сломанный. Вот здесь какое расстояние. И вон там. Так что ставим, наверное, на место и по месту. Снимем бортовые. И в хвостовике сами заменим. Поскольку уровень масла. Сейчас шланг засунем и сольемся.
повисло, Серег? Что, повыше дернуть? Непонятно, почему здесь такая ерундовина. С той стороны все от руки снялось, здесь пришлось съемником. И подшипник развалился. Может быть, когда заклинил, проворачивал на сухую, здесь масло спеклось. Блин, откуда текло? Вал. Тут солнечная шестеренка, изготовлена вместе с валом, изношенный, износился об сальник. С той стороны все точно так же. Также вал изношенный. Придется, наверное, все-таки новенькие валы. Еще надо разобрать дифференциал, потому что тоже там сюрпризы будут. Можешь нажать на паузу. А можешь нажать.
Все, встало, Леха, как ты хотел. Надо было его распилить. Я сегодня подскочил, шаурмичный в этом видите. Это 15 минут срок. Да у меня нет краски. Подготовку занимает. Коль, у меня нет краски. Закончился, поэтому видишь, да, другой красит. А у тебя что, слишком? Все, приедешь, короче, сверху покрасить. А что такое? Ты снизу не открути. На это... А? Они что, без этого, Генка? Без замка? Ай. Их что там железная такая, да? А?
Стойте. Стойте, хорошо. Нет, ну вас надо сначала. Вот, правильно. Так, смотри, есть скок приподнимать. Сейчас, давай. Давай, Серег, толкай. Практически. Оп. Надо теперь в это, чуть крутануть на тебя. И опять в кольцо уперлся сейчас. Подложь.
Стой. Все, у меня одна насадилась. Игорь, убирай. И еще раз. Сиди. Ну стой. Хорошо, лучше. Уж если делать так, Что и снимать. Фарки, да. Надо не торопиться. Оп, Павел, я сейчас чуть-чуть вот это делаю. Да, чуть.
Низко больше. Чуть еще. Давай, дожди. Серег, ты вверх прикрутил, да? Да, я все протянул. Я не пойду никуда. А, вот сюда надо деть, на это. На тебя. А это Как на Мерседесе багажник поднял, а аварийный знак горит. Так что тихо, не мешайте, сейчас просто нам ответственная работа. Водышка нахуй, а в полном снаряжении автомат. Как это, таксист смотрел, когда он это? А он идет пиздобольщик, нахуй, еще закуришь, нахуй, он там. Звук. Давай, я потихоньку тяну, а ты разглаживай. Тиктокер. Нажимай.